единственный, с кем мы ведем бои, это ведем бои с Беркутом. В Беркут с самого начала набирались именно самые отъявленные садистские, люди с самыми отъявленными садистскими проявлениями во внутренних войсках. Это даже те, кого Янукович освободил из тюрьмы за должностные преступления и сотрудников милиции. И они служат в Беркуте. Им с них сняли все наказания и восстановили в званиях. Поэтому Беркут сегодня не является представителем народа. Он сформирован и предназначен именно для борьбы с вами. И не для чего большего. Вы все знаете, чего стоило, когда на борьбу с бандитами здесь, под Одессой, отправили не Беркут, отправили гаишников и положили их там, бандиты. И сколько Беркутовцев понадобилось для того, чтобы арестовать всего лишь двоих боевиков. Без БТР они ничего не могли сделать. Чего же стоит Беркут на деле и для чего он предназначен? Я вас спрашиваю. Поэтому Беркут это именно вооруженное бандитское формирование в Украине, которое поддерживает именно уголовные элементы и преступную власть. Слава Украине! Да, слава! Знаєте про те, що сьогодні один з лідерів української опозиції звернувся до беркутівців і тих молодих людей, які почали йти до вулиці Грушевського, до урядового кварталу і закликом до 8 години призупинити фактично бойові дії. Я сподіваюся на те, що консенсус, хоча тут. Не те слово, консенсус, що все таки перемир'я буде основне досягнуто, і ця ситуація все ж таки врегулюється. Тут вже казали про те, що обласні державні адміністрації західній Україні фактично не підкорюються Києву, що підав у відставку губернатора Львівської області, хоча потім передумав. Ну, це такі штучки відомі, але такі штучки вже не пройдуть. Було створено такий орган, який має назву Народна Рада, який фактично скасував ті закони, які 16 січня в антиконституційний спосіб були прийняті. Фактично влада перебуває в непростій ситуації, і вона це має визнати. Тому що чим, чим далі, і якщо буде ще проливатися кров, цей режим просто не встоїть, тому що жоден режим на крові довго не, не простоїть. Зараз я до слова хочу запросити також звичайну ситку, яка вже протягом двох місяців приходить на Одеський Євромайдан і звати Наталя. Наталя, прошу. Мои дорогие друзья, мои и дорогие одесситы, и европейцы. Я хочу вам сказать, что, конечно, то, что происходит, это происходит как в кошмарном сне. Вот, ну, наверное, никто из нас не мог бы себе представить, что в 21 веке, в середине Европы, что мы такие современные почти европейцы, и вдруг вот такое происходит. Фактически я это расцениваю как фашистский путь, честно говоря. Но я думаю, что в 21 веке у всех абсолютно людей есть уже к этому иммунитет. И как бы ни назывались наши сегодняшние фашисты, все понимают основные признаки, по которым их можно определить. Так вот, когда-то Черчилль давно умный был, человек сказал, что вот будущее фашисты непременно назовут себя антифашистами. И вот сегодня наибольшая партия Европарламенту вымогает зебрания Рады Беспеки ООН щодо Украины. Это Европейская народная партия, это самая крупная партия ООН, Европарламента, да, да. И вот эта партия в лице Джозефа Доуна обратилась к ООН со следующим заявлением. Заяви партії йдеться: перш за все, ми висловлюємо щире співчуття родинам жертв насильства в Україні, застосування насильства...